Это автомобиль черный, отсюда до нас

Прибыли по вызову до, до места вызова. По факту было видно, что горит дом полностью, охваченный огнем. Пришлось из-за высоких температур, сильного задымления в составе ланки ГТЗ зайти в помещение. Немного подали два ствола с ПРК. После того, как немного температура была сбита, продвинулись дальше ланками и обнаружили потерпевшую. Женщину неизвестно какого возраста, в принципе, уже потерпевшись летальным исходом, соответственно, вызвали милицию, скорую, все спецслужбы. На данный момент уже пожар локализировано. Остаются работы по разбиранию конструкции, проливанию тлеющих балок.